Есть ненужные скины? Продай их на AppX. Подробности в закрепе. Чё, Илюх, на фите был, да? Второй. Простите, доебался сейчас. Бля, мне нравится, кстати. А заметь, короче, заметьте. Что? Заметьте, только вот с нулевой включаешь, всегда найдется чел, который не дослушал хуйня. Ну, то есть... Прям вообще совсем. Я удивлен, что Stream Insight не напиздели с нулевой. Ай! По полю стекла, где колкими фразами пишет малюсик, как мою мамку катал на пальцы. Во всеобъемлющих интернетах так делали все. Сквозь пальцы смотрю на грязь, и мой ритм жизни как казино. Надавать больше, чем когда-либо. Бля, Пиро, красавчик! Расслабься, ведь больше, чем пары фраз, меня может ранить отсутствие твоей мамы на трассе. Представляете, если Мазилов разовьется настолько, что этот рофл про Пиро, он переплюнет самого Пиро, и это пиздец. Мазилов же ебать раздутый сейчас, как фугу, бля, поняли? Он еще растет. Так что обидчик выпусти, я позитивен к жизни. Твой коммент отрицательный, статус ВИЧ положительный. Больше мне не пиши, или ты услышишь два слова. На те слова пошел нахуй? Вот эта вот фраза «приходи снова», как у Диппинса прям было. Хороший Илюх, хорошая отсылка. Там про свитер было. Что-то там, как тут ложатся, что-то там. Да-да-да-да-да-да-да, Илюх отсылочку сделал, блин. А мне нравится. Но опять какое-то грустное что-то, да? Так, там они про маму поют на трассе. После грустные. Ну, очевидно, грустно тогда, если мама на трассе. Тогда и пиздец грустно, как еще грустнее, чем про Диппинс, который плюет на жизнь. Ну-ка, бро. Спасибо, донат. Бля, классный трек. Конечно, не прикупил огромный байк, но классный, мне понравилось. У Сереги типа голос пиздатый, мне нравится. У Сереги мне голос нравится, да. Ангельский просто. Да. И у Мазелова вокал ебейший, мне тоже нравится очень. Но Мазелов может такое дерьмо грязное делать, реально. Так в бит влетать. Но он постоянно такой... Что-то такое вот. Ну, короче, то, что ему нравится, делает. А если бы он делал то, что нравится толпе, такое мясо было бы нахуй. Вы бы все охуели. Я все-таки дождусь того момента, когда он такое мясо дропнет, альбом, блядь, что мы все охуеем. Помните, как Тейп влетел, блядь? Мое имя Тейп! Ебать, да все, по-моему, это так слушали. Это такой хайп был лютый. Ну, Илюха, как я понял, он лирику хочет делать. Лирику не надо делать, ее надо покупать, брат. Ой, бля. Красавчик, бля.